Рад тебя снова видеть. Я наслышан о резвых эфирских жеребцах. Не хочешь ли устроить состязание? Наши кони стремительны, как западный ветер, и я с радостью это докажу. Будем состязаться. Но пошло. Но... Можем поговорить? Можем. Только коротко и по делу. Я болтать не люблю. Я Радко. Устраиваю здесь во Вроницах скачки. Ты сам слышал. Хочешь попробовать? Скажи. Не хочешь — проваливай. Я хочу записаться. Да не нужно ничего писать. Просто приходи на закате и приноси золото для ставок. А, вот и ты, наконец. Правила простые. Выбираешь соперника, с кем хочешь держать заклад. Делайте ставки, потом скачете. Туда и оттуда. Кто первый, тот и молодец. Кто второй, того нахер. Так с кем ты хочешь гоняться? С Матюхом Заикой, с Гансом Железным Гузном или с Черным Богданом? Пусть будет Матюх Заика. Вот увидишь, я тебя могу. Эх, сука! Ну, выкладывайте ставки и поехали. Славно, славно. Видать, ты не только в чудищах разбираешься, но и в лошадях. Вот твое золото. А как придет охота снова погоняться, ты приходи. Так как же, будешь состязаться или нет? Я хочу записаться. Да не нужно. Мое почтение, Седой. Так с кем ты хочешь говорить? Пойдем, Ганс, посмотрим, насколько у тебя жопа железная. Я полжизни провел на коне, а вторую половину на пони. Меня не обскачешь. Ну, выкладывайте ставки и поехали.
Славно, славно. Видать, ты не только в чудищах разбираешься, но и в лошадях. Вот твое золото. А как придет охота снова погоняться, ты приходи. Так как же, будешь состязаться или нет? Я хочу записать. Да не... Мое почтение, Седой. Так с кем ты хочешь... В этот раз я прокачусь с Черным Богданом. Это правда. Прокатишься. Ну, выкладывайте ставки и поехали. Но... Славно, славно. Видать, ты не только в чудищах разбираешься, но и в лошадях. Вот твое золото. А как придет охота снова погоняться, ты приходи. А есть такая страна, где таких, как ты, побольше? Хочешь принять участие? Я хочу участвовать. Бесподобно. Геральт из Ривии на плотве. Восхитительно. Сюда есть Никишотра! Считаю до трех! Один, два, три, старт! Но пошло. Последний заезд на скачках памяти Эразма Вегельбуда выиграл Геральт! Хочешь принять участие в следующем заезде? Я хотел бы проехаться еще. Дивно. Виконт состязает. Считаю до трех. Один, два, три, старт! Давай,
внимание! Последний заезд на скачках памяти Разма Вегельбуда! В следующем заезде... Я хочу попробовать... Чудес! В роду он паршивая овца, но еще не раз... Наездники в седлах! Считаю до трех! Один, два, три... Старт! Шевелись, плотва! Пошла. Внимание! Последний заезд на скачках памяти Разма Вегельбуда. Победитель получит не только награду, но и славу. Приготовились? Начали! Но! Как чувствовал, когда тебя нанимал. Мои поздравления.
Меня называют Быстрый Ос. Поеду. Если ты не только болт... Люди! Беритесь за болото! Готовьте! Вперед! Давай! Поехали! Я издалека таких, как ты, узнаю. Держись от меня подальше, приблуда! Никто не обгонит быстрого Освальда! Держись от меня подальше, приблуда! Никто не обгонит быстрого Освальда! Хорошо, что ты здесь. Конечно, хочу. Тогда давай в седло. Что-то вы плохо выглядите. Зайдите. Давай, папа. Все, на что ты способен? Быстрее не можешь? Это все, на что ты способен? Я слышал, Свана допустила те... Ага. Пусть хранит вас богиня, или пусть пошлет вам красивую смерть. Ты едешь как баба. Я не дам тебе выиграть, приблуда. Ты едешь как баба. Я не дам тебе выиграть, приблуда. Следи за собой, белоголовый. Думаешь, меня зовут? Признаться, я не думала, что... Я здесь. Мы можем начать. Будь осторожен. Время начать великие скачки. Во славу Фрейи будут состязаться Геральт из Ривии и победительница прошлого года Астрид по прозвищу Змея. Хочешь,
Держись подальше, чужак. С дороги, а то убью. Гонка смельчаков завершилась. Геральт из Ривии опередил Астрид Змею. Белый волк оказался черным конем. Прекрасный забег. Богиня должна быть довольна. Ты же возрадуйся награде. Неплохо, должен заметить. Не знаю, что будет через год, но я попробую приехать. Красивые мечи.